салют! Я Настя Андреянова. Я основатель и идейный вдохновитель женского клуба по духовному развитию «Анима». «Анима Мунди» — полное название. Мы в прекрасной солнечной Калифорнии. Я родилась в Бишкеке, Кыргызстан, в момент распада Советского Союза. Через 6 лет все мои семьи, много человек, переехали в Санкт-Петербург, где я выросла и прожила там 18 лет. В 24 я переехала в Москву самостоятельно. В 28 я переехала в Нью-Йорк. И в 29 я переехала в Л.А. Я на самом деле ненавидела Л.А. с первого момента, как я сюда приехала. Это была для меня огромная деревня. Я city girl, я обожаю мегаполисы, и для меня Москва была всегда лучшим местом на планете. Нью-Йорк, Париж, Токио, прям нежно люблю мегаполисы, огромные города. Нью-Йорк никуда не денется, Париж тоже никуда не собирается, и Токио как бы остается точно там же, но жить я планирую здесь. Просто потому что из-за погоды. И Б, я встретила здесь лучших людей в своей жизни, которых я просто так нежно люблю. И в какой-то момент я поняла, что я могу работать из любой точки планеты. Зачем мне жертвовать своим комфортом и жить в городе, где зима -20? У меня собака, которую надо 3 часа в день гулять. И я решила, что это просто неразумно. Каждый человек перед тем, как эмигрировать, должен сначала что-то научиться делать. Потому что это очень правильная фраза «кому ты там нужна». В натуре так и есть. Исключение составляет случай, когда ты экстраординарный талант, хаслер, и умеешь просто работать. И умеешь и любишь работать. И для тебя труд не пугает никакой вообще. Потому что первый год эмиграции — это жопа. Первый — это если тебе повезет, как мне повезло. Первый год я не буду никогда в жизни романтизировать этот год в Нью-Йорке. Это было самое сложное время в моей жизни. Полная перестройка. Визуальная, звуковая, запахи, все было другое, абсолютно все. Когда я переезжала, в отличие от многих людей, которые эмигрируют от плохой жизни, я эмигрировала от очень хорошей жизни. Я жила просто как сыр в масле. Я за 4 года в Москве построила карьеру, которую многие за 15 не смогут сделать. Я начала зарабатывать столько денег, что я уже просто в какой-то момент такая, у меня есть все. Мой уровень комфорта был в том месте, в котором люди просто я не знаю, что они никуда не рыпаются от этого. Но глубоко в душе, интуитивно я прекрасно понимала, что я все равно перееду. И когда переезжать, если не сейчас? Если бы я могла дать совет тем, кто очень хочет эмигрировать, но боится, сидите там, где комфортно. Желание и мотивация должны превышать страх. Если вы переезжаете в условиях недостаточной мотивации, значит, уровень комфорта тот, который вы можете пока что выносить. Даже если ты планируешь как девушка приехать и выйти замуж, это отдельная работа, которая в моей картине мира еще более сложная. Поэтому если кто-то сидит на чемоданах, ему очень комфортно, но он боится, и там неизвестность, да, там неизвестность, будет жопа. Скорее всего, жопа будет от, до 2 лет не будет никакого, даже примерного уровня комфорта, который был у вас до. Вы не будете жить в том районе, где вам хочется. Вы не сможете снять себе квартиру, которую вам хочется, вам никто не даст. Вы не сможете взять кредит на тачку. Какое-то время вы не сможете себе даже банковскую карточку сделать. А сейчас еще в новых условиях, нельзя будет просто приехать с русской картой, снять с нее бабки и, доллары, и на них нет. Это отдельный вообще будет прикол, как отсюда просто обналичивать деньги. Просто нужно обладать, во-первых, уникальным скиллом коммуникации, где вы везде находите друзей, где вы везде находите свою стаю, где очень многие люди, кого я знаю, даже 5-6 лет прожив здесь, получив паспорт, уезжают, потому что они просто не нашли своих. То есть это нормальная практика, когда все пробуют, переезжают. И даже если так думать, а в чем проблема? Ты приехал, ты попробовал, и ты уехал обратно. Это окей, абсолютно. Здесь нет такой меры, как проигрыш, вообще как и в жизни, да, что тут ты победил, а тут ты проиграл. Или ты с поражением вернулся на родину. Это все полная фигня. Не попробуешь, не узнаешь.